Шныль, шмык, дёрг. Шныль, шмык, дёрг. Ха, это звучит неплохо. Шныль, шмык, дёрг. Шнырь, шмык, дёрг. Шнырь, шмык, дёрг. Шнырь, шмык, дёрг. Печальное занятие. Кому-то являться едой. Ты раскрыл обеду объятия, но вкусное блюдо вступит в бой. Рытье тоннелей забросил давно я. Забыл я о звоне лопат. Я нынче в небо гляжу голубое, и станет едой сурикат. Теперь мне легко, я пойду далеко. Да! Мне вольным быть пора, не стану я тужить. Я буду петь с утра и беззаботно жить. Постель мне постель, в зеленой травке мешок. Забуду я тоннель, и это хорошо! В гамак я лягу, пусть мне песни напевает ручей. Я свободный, беззаботный и совсем ничей. Если я проголодаю, сразу что-то съем. И нет проблем. Нет проблем. И знаете, мне пальца в рот не клади. Теперь я сам себе господин. Прижал бы я всех мне широкой груди, но лучше буду я один. Я к бою готов. Задержу врага. Ух ты, обед приветы. Не только бобы, музыкальная еда. Как? А как?